Приветствую вас, заглянувших на канал «Умно и разумно». Я поделюсь с вами сейчас рецептом домашнего приготовления чая и сиропа, который хорошо поможет очистить ваши легкие и прекратить назойливый кашель. Всем известно, что лавровый лист очень полезен для здоровья, и помимо очищения и успокоения легких, он благотворно влияет на бессонницу и имеет много разных преимуществ. Кроме лавра, добавьте в чай имбирь. Приготовленный чай очень полезен будет для вашего иммунитета. Этот сироп от кашля и чай содержит в себе очень много полезных веществ и имеют приятный вкус. Для приготовления чая вам понадобится 2,5 литра воды, 3 лавровых листа, несколько кусочков имбиря, сок половинки лимона и 1 чайная ложка меда. Приготовление. Возьмите 3 лавровых листа, измельчите, положите в маленькую кастрюльку, добавьте 2,5 литра воды, поставьте на огонь, вскипятите, после закипания уменьшите огонь и варите так минутки 3-4. Выключите огонь, дайте настояться, после этого добавьте сок половины лимона и 1 чайную ложку меда. Хорошенько перемешайте, все, можете употреблять в день 3 раза перед едой. Следующий рецепт сиропа на основе лаврового листа. Понадобится 6-7 лавровых листьев, 2,5 литра воды, 5 столовых ложек меда и сок 1 лимона. Приготовление. Лавровые листья залейте водой, поставьте на огонь, как вода закипит, выключите, дайте настояться, добавьте меда и сок лимона. Хорошенько перемешайте. Процедите эту смесь в чистую стеклянную банку и храните в прохладном месте. Срок хранения около недели. Употребляйте по 1 столовой ложке 2-3 раза в день. Маленьким детям можно употреблять 4 столовые ложки в день. Надеюсь, этот сироп и чай помогут вам избавиться от надоедливого кашля и очистить ваши легкие. Желаю вам здоровья. Понравились рецепты? Обязательно поделитесь со своими друзьями, знакомыми, ставьте лайки и, конечно же, подписывайтесь на канал «Умно и разумно». Всем пока!